Фильм начинается с того, как главная героиня по имени Сэм не могли более женское имя выбрать. А, ну ладно, извините, небинарное, гендерно нейтральное. Главная героиня добивает выстрелом какого-то мужика, камера на дверь, потом на ее напуганные глаза. Это что, отсылка к фильму Тень 94 -го года с Аликом Болдуином? Вы забудете обо мне, вы больше не будете думать обо мне к сожалению, нет. Дальше оказывается, что за дверью ее ждет куча вооруженных до зубов мужиков, с которыми она, конечно же, расправилась без проблем в одиночку. Но это решили оставить за кадром. Фильм «Пороховой коктейль» демонстрирует зрителю сочную цветастую картинку. Хорошее музыкальное сопровождение. Отличную работу оператора а также торжествующую справедливость, где бедные, угнетенные, униженные и оскорбленные представительницы прекрасного пола наконец-то получили в руки оружие, чтобы разобраться с агрессивными, вонючими, озлобленными и озабоченными членоносцами, то есть с белыми мужчинами, которые носят кресты и говорят с русско-французским акцентом, а также вампирами. Последняя эта шутка, никаких вампиров там нет. Но разделение по гендерному принципу очень четко соблюдается, выражено абсолютно четко. Есть команда женщин, есть команда абьюзеров, а также расовое разнообразие, чтобы никого не дай бог не обидеть. И все они, конечно же, на стороне положительных героев. Ну и куда без равенства? Ну, когда главная героиня без оружия разбирается с тремя здоровыми вооруженными кабанами, всякими монтировками и палками шокерами, конечно же, это равенство, блин какие вопросы еще могут быть, если мужик может троих раскидать в каких-то тухлых боевичках, то почему тогда худая женщина не может это сделать? И вообще, может она не женщина, а мужчина в женском теле. И все это вы увидите, откиньте скипсинку кресла, расстегните пару пуговиц на рубашке, а то у вас сейчас перехватит дыхание от такого. Это все удовольствие длится аж целых два часа. Ну, конечно, хотелось бы, чтобы оно длилось вечно. Если бы этот фильм был шампунем, то он не щипал бы глазки. Но до тех пор он просто старается промыть голову изнутри. Несмотря на лакированную до блеска картинку, которая приятна и даже радует глаз, ни на секунду не веришь во все происходящее, отчасти благодаря тому, что я описал выше, и искусственности, картонности окружающей среды и всего происходящего. Богатые, злые, могущественные белые дядьки, сидящие на самых э, последних этажах высоток, все продолжают посылать полчища головорезов против бедной, хрупкой, беззащитной главной героини. Но переживать не стоит, потому что если она смогла расправиться до этого с одной, второй пачкой бандосов, термопаков, то почему не справиться еще с очередной дюжиной он Но спустя час к главной героине приходит на помощь ее мать, Хотя Сэм вроде бы даже и не устала. Пару садин и царапин, да и все. Пороховой коктейль пропитан идеологическими помоями, которые очень грубо выпечены и бросаются в глаза с первых минут этой картины, где два часа пытаются накормить правильным взглядом на мир от Netflix. Этот фильм актуальный, горячий и свежий. Кушайте на здоровье, не обляпайтесь. А на этом все. Хотя подогодите, нет, не все. Я думаю, многие успели заметить по ходу просмотра, что все персонажи в фильме пользуются какими-то раскладушками и древними телефонами. Кто-то предположит, ну, понятное дело, почему, чтобы никто не смог отследить. Ну да, точно. Ладно. На самом деле причина заключается в том, что обычно в кино все с айфонами, потому что этот телефон как бы в рекламе не нуждается, а если светятся телефоны других компаний, то, понятное дело, тут без рекламы не обошлось, потому что, ну, это не американский продукт в американском фильме, и все как бы сразу понятно. У производителей айфона стоит по умолчанию такая функция, условия, если в кино будут показывать отрицательных персонажей с айфонами, то создателей подобного кино будут нагибать в суде на крупные суммы денег, потому, поэтому никто не рискует. А так как тут все персонажи убивают всех, и вроде бы как бы получается нет положительных персонажей, то и будут они пользоваться херовыми телефонами. Ну, чтобы и другие фирмы не полезли с судебными исками. Плюс за рекламу они не заносили деньги. Да и незачем, если все персонажи вроде бы отрицательные. Но сути фильма это не меняет. Он от этого не становится лучше, что там все якобы плохие. Проховой коктейль полный шлак, вас ждет полное разочарование и 2 часа в пустую потраченного времени. А на этом все. До скорой встречи, пока!